На конкурс стихов рассказывает Маша Бреусова. Стихотворение «Весенний лес» Ирины Бутримовой. Ах, как прекрасен лес весенний и свежий аромат листвы, а на стволе сосны, как слезы, сверкают капельки смолы. Нас тополиные сережки смолистым запахом пенят, лесные первые цветочки повсюду наш ласкают взгляд. И вот у дятлов чаще леса слышен перестук, а над деревьями взлетая спешит куда-то майский жук. Косматы шумель жужжит, снимая весенние дары. Деревья кроны распускают, как будто дивные шатры. Туман растаял над поляной, играя искорками роз. Идет весна, оповещая весь мир раскатом вешних гроз.